Привет всем, друзья! Меня зовут Сергей Калашник. Рано или поздно любой уважающий себя и свое время человек ищет способ дополнительного заработка в сети интернет. В данном видео я расскажу о заработке на YouTube, а именно о размещении платной рекламы в ваших видео. Наверняка каждый из вас не раз видел всплывающую рекламу на роликах, когда уставшим с работы вы решили посмотреть очередную подборочку приколов, и там выскакивает реклама. Значит, кто-то уже на этом получает денежку. Это самое первое видео, в котором я расскажу и мы рассмотрим подготовку канала к монетизации. После регистрации и создания своего аккаунта вам нужно его наполнить контентом. Это может быть ваше личное видео, если вы видеоблогер, у вас есть своя камера, вы снимаете что-то интересное. Либо же вы просто собираете приколы, монтируете все это дело и выкладываете под своим логотипом на канал. Это может быть развлекательный канал, неважно, может быть научная тематика, все что угодно, но главное, чтобы это было без нарушения авторских прав. Для начала вам нужно определиться с тематикой. У меня, к примеру, есть две тематики. Первая — это юмор, это канал, который вы сейчас видите у себя на экране. А второй канал, вот он новый, он еще не в монетизации, он только в раскрутке. Тут он более серьезные темы тут просматриваются, в основном фильмы. Вот вы можете видеть рубрики разные и так далее. Когда вы зарегистрировались, у вас появилась на канале вот такого рода у вас будет канал. У вас 0 подписчиков, у вас 0 просмотров, вам нужно заливать видео на него. Можно, я уже поставил тут дизайн, у вас вообще не будет дизайна. Мы выбираем тут кнопочку «Изменить оформление канала». Выбираем файл либо на компьютере, либо в галерее. Можно свой дизайн. Вот выбираем абсолютно любой. Загружаем его, устанавливаем. Вот такого рода у вас теперь канал. Что дальше нужно делать? Нужно залить видео. Чтобы залить видео, а мы сейчас поговорим о том, что вы не видеоблогер, у вас нет камеры, вы просто хотите заработать денежку. В YouTube есть очень много видео, которые без авторского права. И поэтому его можно перезаливать. Для начала нам нужно научиться скачиваться с YouTube. Переходим на сайт SaveFromNet. Это такой помощник, утилита, которая помогает скачивать с YouTube. Устанавливаем ее, и у вас уже в браузере появляется вот такая стрелочка зелененькая. Находим видео, я просто ввел котики. Мне выскочило абсолютно любое видео. Такая кнопочка теперь появится «Скачать». Нажимаем «Скачать». Видео скачивается. Теперь переходим на свой канал и добавляем его. Выбираем кнопочку «Добавить видео». Нажимаем «Добавляем». Вот название нашего видео, описание тоже можно придумать и желательно. И вот теги. Это самая важная штука, которая поможет вам раскрутить ваше видео по запросам. Чем больше тегов будет использоваться, тем выше ваше видео будет в поиске, тем больше индексации и так далее. Вот YouTube нам предлагает свои теги. И мы также пропишем свои. Допустим, там котики, приколы. Абсолютно разные, чтобы они были затребованы. И так далее. Прописали теги. Выбираем «Добавить плейлист». У нас уже есть плейлист создан котики, мы его выбираем. Но если у вас пока еще вообще нет ни одного плейлиста, мы создаем «Создать новый плейлист». Также нажимаем название плейлиста и туда добавляем видео. Но у нас уже есть котики, поэтому мы выбрали плейлист котики. Нажимаем видео «Опубликовать». Все, оно сохранилось. Выбираем свой канал. Вот мы видим, уже добавилось наше видео. Вот здесь можно добавлять новые разделы, новые плейлисты. Мы уже добавили. Вот, к примеру, я сейчас добавлю заново новый плейлист. Добавить раздел, выбрать контент, один плейлист, ввести ссылку на него. Переходим в плейлисты, выбираем менеджер видео, плейлисты. Нажимаем и копируем вот эту ссылочку на плейлист и вставляем ее сюда. Ввести URL плейлиста. Добавить, и он уже появится готово, и появится вот такой плейлист. Также трейлер, как поставить на канал. У вас есть вот такая маленькая карандашик такой. Выбираем настройка навигации, и вот здесь у вас будет отключено, вы включаете его, чтобы включить обзор на странице. Сохраняем, и у вас уже появится плейлист. Можно выбрать трейлер. Вот, допустим, выбираем вот этого котенка на главную плейлиста.
И вот такого рода у вас теперь будет канал. Как добавлять видео я уже показал. Как называть плейлисты тоже. Что нужно для того, чтобы подключиться к монетизации? Основные требования. Это не менее 100 подписчиков и не менее 3000 просмотров. Все это легко и легально делается. Вы мне ВКонтакте напишите, я вам все это помогу. Для начала вам нужно перейти на свой канал, создать плейлисты, загрузить туда видео, выбрать тематику, какую вы будете, какая вам будет ближе по душе и так далее. Вот мы разобрались, как обычный человек, не видеоблогер, может создавать, может загружать на канал видео интересные. Итак, все, подведем итог. Вы определяетесь с контентом, вы определяетесь с видео, загружаете не менее 10-15 штук, делаете все это более-менее красиво по плейлистам. И дальше пишите мне ВКонтакте, я вам помогу, как набрать подписчиков, как рекламировать свое видео, как набрать просмотры и как можно быстрее подключиться к монетизации. Я прощаюсь с вами, смотрите мое второе видео, в котором я уже расскажу о партнерской программе. Ну, для этого, для начала вам нужно учесть вот эти требования: 100 подписчиков и 3000 просмотров. Так что пишите ВКонтакте, все помогу, расскажу. Все, счастливо, пока.